Чудо-дерево. Как у наших у ворот чудо-дерево растет. Чудо-чудо, чудо-чудо, расчудесное! Ни листочки на нем, ни цветочки на нем, а чулки да башмаки, словно яблоки. Мама по саду пойдет, мама с дерева сорвет туфельки, сапожки, новые калошки. Папа по саду пойдет, папа с дерева сорвет маме гамаши, Зинке ботинки, Нинке чулки, а для Мурочки такие крохотные, голубые, вязаные башмачки и с помпончиками. Вот какое дерево, чудесное дерево. Эй вы, ребятки, голые пятки, рваные сапожки, драные калошки, кому нужны сапоги, к чудо-дереву беги. Лапти созрели, валенки поспели, что же вы зеваете? Их не обрывайте, рвите их убогие, рвите босоногие. Не придется вам опять по морозу щеголять дырками-заплатками, голенькими пятками. Мура туфельку снимала, в огороде закопала. Расти, туфелька моя, расти, маленькая. Уж как туфельку мою я водичкою полью, и вырастет дерево, чудесное дерево. Будут босоножки к чудо-дереву скакать и румяные сапожки с чудо-дерева срывать, приговаривать. Ай да Мурочка, ай да умница!